Николаеску совсем неблагозвучная фамилия для сцены. К тому же все уже давно забыли, что примадонну императорских театров звали именно так. Она приехала в Затонск, чтобы избавиться от одной маленькой проблемы. Я надеюсь, вы понимаете, что я имею в виду? Вполне. Я, конечно, знал, кто покончил с собой в номере нашей гостиницы. И готовил сенсационную статью. И вы не напечатали ее? Совершенно верно. Отчего же? Весьма высокопоставленные люди настоятельно попросили меня этого не делать. Тело спешно отвезли в Петербург, и уже там объявили, что она умерла у себя дома от осложнений после инфлюенции. Я думаю, что те же самые люди велели прокурору Вернеру как можно скорее закрыть это дело. Полагаю, вы не скажете мне, кто были те высокопоставленные люди? Они мне не представились. Но поверьте, что ослушаться их было бы себе дороже. А как вы думаете, почему госпожа Мирани приехала именно в Затонск? Из-за страха огласки, полагаю. К тому же ее тогдашний импресарио господин Ртищев был родом отсюда, и я думаю, что он все устроил в лучшем виде. Ртищев? Он был ее импресарио? Да. А сейчас он продает билеты в уездном театре. Он как раз разорился после того турне, куда Мирани не поехала по причине своей смерти. Ах, какой это был голос, какой талант. Неужели это он? Полагаю, в этом нет никаких сомнений. Убийство людей связано с делом давнего прошлого. И главное – эти буквы. Но теперь вы от меня не отделаетесь. Я поведу дело, как считаю нужным. И поймаю этого дьявола. Разумеется. Доброй ночи, господа. У вас весьма встревоженный вид. Вот, полюбуйтесь. Опять эти буквы. Не вы ли убеждали меня сегодня утром, что Крутин не причастен к убийству Коростылевой и Вернера? Я сейчас абсолютно уверен в этом. А как же эти буквы? Их нашли на столе у покойного Вернера среди бумаг. На карточке инициалы женщины. Габриэла Мирани. Это что, та певица, которая скончалась в Петербурге в расцвете лет и карьеры? Той самой. Она прославилась исполнением партии «Кармен», но умерла она не в Петербурге, а здесь, в Затонске. Ее настоящее имя – Габриэла Николаеску. Все 3 убийства связаны с ней. Уже 3? Ртищев был ее импресарио. Даже не знаю, радоваться мне или огорчаться. Радоваться, Антон Андреевич. Убийца, по крайней мере, не использует гипноз. Он мстит всем тем, кого считает виновным в гибели Николаевского. Ртищев привез ее в Затонск и договорился с акушеркой. Акушерка передала настойку стеллеры, ну а Вернер благополучно закрыл дело. Убийца использует изощренные способы, но движут им обыкновенные человеческие чувства. Да. Мне кажется, я догадываюсь, господа, кто этот несчастный. Убитый горем отец и родившегося младенца. Его лишили самого главного смысла жизни. Он представлял себе, какой будет его ребенок, как он будет его воспитывать, гулять, читать стихи, играть в салочки. Он мучился, страдал и сошел с ума. Акушерок, оказывающих подобные услуги, я бы судил по всей строгости закона. Нынче утром вы говорили совсем иное. Какое это имеет значение? Что я говорил? Майна Липстанина, к сожалению, ваш муж запретил мне лечить вас электричеством. Он находит этот метод варварским.
Поэтому мне придется применить к вам другие. Они менее эффективные, зато господин Штольман о них не узнает. Ну, если, конечно, вы сами ему не расскажете. А если вы расскажете, значит, вы не безумны. Я жду подробное досье из Петербурга на Габриэлу Николаевску. Кстати, она была известна всем как Габриэла Мирани. Думаю, убийцу найти будет непросто. С ее смерти прошло больше 7 лет. И? Что ей? И вам нужна моя помощь? Я не смею вас об этом просить. Ох, Яков Платоныч, вы просто несносны. Вы не смеете просить, вы не можете предложить, вы стесняетесь пожелать. Так мы с вами никогда не будем счастливы. А убийца будет продолжать разгуливать на свободе. Когда вы сердитесь, вы еще более прекрасны. Так вам нужна моя помощь? Но вы же сами все решили. Мне было бы приятно, если бы вы меня попросили. Я прошу вас. Думаю, со временем мы могли бы стать прекрасной парой сыщиков. Открыли бы сыскное агентство Анна и ее духи. Ну, где-нибудь в европейской столице. Вижу, вы уже думаете о нашем будущем. Это хорошо. Анна Викторовна, вас там ждут. Да, хорошо, я иду. До свидания, Яков Платоныч. Что это? Сахар. Да. Это сахар из сахарницы, которая стояла на столе у твоего хозяина. Антон Андреевич, чем это вы здесь занимаетесь? Проводим следственный эксперимент. А это? Не знаю. Не знаешь? Я тебе скажу. Это рубиновая крошка. Ювелир подтвердил. Этой самой крошкой господину Ртищеву желудок посекло после того, как он чай этим сахаром закусил. Вы что ж думаете, это я? Ну а кто? Ты ведь сама сказала, что кроме тебя в доме никто не живет. Да не я это, богом клянусь. Откуда у меня рубины? Ну ладно. Ступай с Богом. Но только из города не ногой. Врет? Я не думаю, что все так просто, Антон Андреевич. Жертвы гибнут, совершая самые обычные, простые для себя действия. Ртищев выпил чай в прикуску с сахаром, а Коростылева взяла, как обычно, бутылки с молоком. Вот только Вернер никак не вписывается в вашу гипотезу. Не сам же он себе бросил бомбу в камин? Ну а что, если он просто положил полено в огонь? Мог. А оно было начинено картечью. Да, это могло бы быть единственным разумным объяснением. Мадемуазель Полина. Андрей Петрович, добрый день. Я слышала, вы уезжаете. Да, так и есть. Я знала, что у вас большая библиотека, но я не думала, что настолько. Может быть, вы согласитесь продать мне несколько книг для моего магазина? Да. У меня много книг. И не
одна из них мне больше не нужна. Разве можно так обращаться с книгами? Книги — это хлам, как и все остальное в этой жизни. Важны только желание и их сила. Древности российского государства. Это же целая сокровищница. Забирайте все. И денег не надо. Деньги — это тоже хлам. Благодарю вас. Но если вы так добры, может быть, вы угостите меня чаем? А то я так продрогну. Да, конечно. Благодарю вас. Господин полицмейстер? Да здравствуй, Григорий. О, ты сиди, сиди. Откуда вы знаете мое имя? Ну, мне как начальнику полиции необходимо все знать. Давно сидишь? С полчаса. А вы тут что делаете? Я мимо шел. Сказать правду. Мне с утра доложили, что в этой части города объявился карманник. Я его и выслеживаю. Сами выслеживаете лично? Ну, иногда сам. Ты тут не видел никого подозрительного? Нет, я особенно и не смотрел. Не смотрел. Да, значит, нет в тебе призвания к сыску. А это что у тебя? Да, там ничего интересного. Это мои стихи. Стихи пишешь? Молодец. А прочитать можешь? Ну, давай. Извольте, только не судите строго. А как не вечно в мире счастье, как все не вечно под луной, так день сменяется ненастьем, растая в дымке голубой. А ты не думал и не верил, что все бывает только так. Весь мир пытался разуверить и в то, что верил, отстоять. Да, я знаю, еще очень сыро. Нет, это прекрасные стихи. Я не слышал ничего лучшего. Ну, что ты сидишь-то? Не дай бог простудишься? Как прикажете, ваше высокоблагородие. А ты не думал и не верил, что все бывает в жизни так, сынок. Не знаю, как вас и благодарить, Андрей Петрович. Вы невероятно щедры. Я рад был вам угодить. Я пришлю извозчика за книгами. Не стоит, не стоит. Я сам привезу их завтра. Заодно я развеюсь. У меня адски болит голова. Да, я заметила, вы как будто не в духе. Нет, вы ошибаетесь. А нет, вы правы. Я потерял все, что любил. Но я был вознагражден. Вы будете смеяться надо мной и сочтете меня безумцем, но мироздание выполняет мою волю. Да, такое иногда случается. Ловите удачу за хвост. Я чувствую, что могу добиться всего, чего только пожелаю. Значит, Вселенная к вам благоволит. А у вас, случайно, нет книг по астрологии? Сейчас это невероятно модная тема. Где-то была. Я посмотрю. Вот она. Нашел. Зеркало тайных наук? Это невероятно. Благодарю вас.
Надеюсь, вы принесли мне добрые вести, господа. Скажите, госпожа Вернер, это единственный камин в доме? Нет. Есть еще один на втором этаже в столовой. А кто следит за дровами, чья это обязанность? Прохора, лакея. Мы полагаем, что ваш муж мог сам бросить полено в камин, начиненное картечью. Которое кто-то специально подложил в дровницу. Идемте со мной, господа. А вот и он, Прохор. Скажи, в тот день, когда Льва Львовича не стало, ты приносил в кабинет дрова для камина? Нет, барыня, я только проверил. Дровница полная была. Ну вот. И никаких поленьев ты в дровницу больше не добавлял? А на барина злоумышлял? Послушайте, Прохор служит у нас уже больше 10 лет. Нет, нет, мадемуазель, это совершенно никуда не годится. Голос должен подниматься отсюда, от диафрагмы. Я уверена, что он не может быть причастен к гибели моего мужа. Ольга Матвеевна, никогда ни в ком нельзя быть уверенным. Как же тогда жить? Простите нас, госпожа Вернер, такая уж у нас работа всех подозревать. А кто это поет в той комнате? Это Зоя, моя дочь. Вздумала брать уроки вокала, вот и терзает бедного господина Николаева. Даже сейчас, когда мы в трауре, каждый день продолжает с ним заниматься. В день гибели вашего мужа он тоже был здесь? Да, конечно. А почему же вы нам об этом не сказали? Я не подумала, что это важно. Вы же сами утверждали, что бомбу бросили через дымоход. Все важно. Как звать учителя вашей дочери? Адриан Богданович. Его тоже придется допросить. Желаете чаю, Петр Иванович? Лишь смотреть на вас, слушать ваш голос. Не знаю, что сказать. Говорите все. Все, что у вас на сердце. Говорите. Это нехорошо, что я принимаю вас без Виктора. Бросьте. Но это ведь жеманство. Жеманство. Что вы испытываете ко мне? Скажите. И поверьте, от этого очень многое зависит. Я думала о вас. Так. И видела во сне, будто бы мы Что? гуляли по Петербургу. Мы гуляли по Невскому. Проспекту. Лиза! Какой пассаж? Виктор, это не то, что ты подумал. Я не знаю, как это можно, мы Молчать! просто сидели. И ради тебя я бросил свою семью. Как ты посмел? Виктор, Молчать! Виктор. Молчать, я сказал! Виктор, Молчать! я прошу тебя, брат, не кипятись. Остынь, остынь. Остынь! Да как тебе в голову-то это вообще пришло? Виктор, дай мне все объяснить тебе, пожалуйста. Ни слова больше. Я пришлю за своими вещами. Виктор. Ну,
Я туда в полдень заходил. Дровница полная была. Кто-то еще в тот день в кабинет заходил? Никто. Только домашний. Если бы кто с визитом приехал, я бы сам к нему докладывать пошел. Давно служишь у Вернеров? Да, поди уже годков 10. Нет, 12. Помню, как меня наняли, тут их меньшой сын Григорий родился. Николаев Адриан Богданович. Именно так, милостивый государь. Николаев. Из Кишинева, стало быть, Николаевского. Когда-то моя фамилия звучала так. Гави Николаевскую вам не родственница? У меня нет родственниц с таким именем. У нас каждый третий Николаевскую. Давно ли вы в городе? С полгода. А где были до этого? Пел в уездном театре, был уволен. За что? За пьянство. Билетер Ртищев знаком? Ну, кто ж его не знает. Человек был важный. Торговал контрамарками подпольно. Мерзавец. Уби кульпа эст, иби пена субесса дебит. Переведите. Где есть вина, там должна быть и кара. Что я наделала? Я так любила Виктора, а теперь мне показалось, что я и вас люблю. Смятение чувств. Такое бывает, бывает. Что же теперь со мной будет? Ваш брат не станет платиться квартиру, я окажусь на улице. Не волнуйтесь об этом. Не волнуйтесь. Вы мне поможете? Конечно, дитя мое. Вам не о чем волноваться. А в Петербург мы поедем? В Петербург. Почему бы и нет? На кого ставите, господа? На Николаева. Вот увидите, он окажется родственником этой певицы. Она ведь тоже родилась в Кишиневе. К тому же возможность убить Ртищева у него была. Он мог убить его 1000 раз и куда менее изощренным способом. Они служили в одном театре. Да. Ну, я тоже подозреваю лакея. Он такой весь простой, правильный. А в тихом омуте черти водятся. Не знаешь, что у него на уме. Доказательства вины ни того, ни другого у нас нет. Они появятся, как только мы получим досье на певицу. Пусть пока оба посидят. Признаться, меня беспокоит другое, господа. Почему эти убийства совершаются именно сейчас? Доброй ночи. С вашего позволения, откланяюсь. Да. Ольга Матвеевна. Коля, нам надо поговорить. Гриша сказал мне, что ты сегодня приходил к нему в гимназию. Чудный мальчик. Настоящий. Таригубов. Он очень похож на моего дядюшку Ивана Дормидоновича. Тот был высокий, красивый, в роду умер рано. От запоя. Да. Олечка, ты уж проследи, чтобы Гриша не пристрастился к бутылке. Позволь тебе напомнить, что он Вернер и всегда будет считать своим отцом покойного Льва Львовича. Я сказала Грише, что вы со Львом когда-то дружили, но впредь я прошу тебя не тревожить мальчика. Не заставляй меня жалеть о том, что я тебе сказала. Ну, хорошо, я буду молчать, клянусь тебе. Но, извини, я должен иногда его видеть, ведь он мой сын. Хорошо, мы поговорим об этом позже. Когда же? Когда полиция найдет убийцу моего мужа, и все уляжется. Дух, Габриэлла Мирани, явись мне. Дух, Габриэлла Мирани, явись мне. Ты сказала, ему грозит опасность. Кому? Почему ты себя убила? Ведь у тебя могли быть другие дети. Я не понимаю. Кто решил отомстить за тебя? Кто убил Вернера и остальных?
Путин. А ты не думал и не верил, что все бывает в жизни так? Весь мир пытался разуверить, а в то, что верил, отстоять. Ну, как тебе? Что? Стихи. Ну, ежели честно, то как не очень. Это чего же? Слово «вера» аж 3 раза встречается. Как будто других слов нет. Да глупый ты человек. Ничего ты в поэзии не понимаешь. А еще ведь церковно-приходскую с отличием закончил. Анна Викторовна, доброе утро. Доброе утро, Николай Васильевич. А Яков Платонович у себя? Нет, уехал на обыск. А Антон Андреевич? Тоже с ним. А может быть, пройдем ко мне, почаевничаем? Простите, Николай Васильевич, я очень спешу. Скажите, а вы могли бы передать ему записку? Ну, конечно. Спасибо. Ага. А хотите, я вам стихи прочту? Хочу. Если можно, в другой раз, Николай Васильевич. Очень спешу. Вот, передайте, пожалуйста, как только он вернется. Непременно передам. Это важно. Спасибо. Весь мир пытался разуверить, а в то, что верил, отстоять. Сынок. Нашли что-нибудь у господина Николаева? Коллекция непристойных карточек. А Прохор чем порадовал? Старообрядческие книги. Более ничего приметного. Ни одной зацепки. Ну что, участок? Трогай. Остановить! Остановить! Я на несколько минут. Подождите меня здесь. Анна, что-то случилось? Ты тоже должна это знать. Нет, тебе не нужно ехать в больницу. Оставайся здесь, пока Яков Платонович и Антон Андреевич не вернутся. Здесь мы у всех на виду и в полной безопасности. Войдите внутрь. Благодарю, барыня. Холодно ж нынче. Габриэла Мирани. Откуда она могла узнать? Духи многое знают. Не всегда хотят или могут говорить. Есть. Габриэла Мирани. Дебютировала на сцене Мариинского театра. Прославилась исполнением партии «Кармен» и «Розины». Помолвлена с господином Андреем Златницким. Свадьба не состоялась. Скончалась в Петербурге в 1887 году от инфлюенции. Кто такой Златницкий? Сударь, сюда нельзя. Это мой друг, пустите. Мадемуазель Полина, я принес вам книги. Благодарю вас. А вы, случайно, не были знакомы с Габриэлой Мирани? Не подходите, я буду стрелять! Стреляйте. Я неуязвим.
делайте этого. Ты все равно станешь моей. Трогай. Яков Платоныч, когда вы уже наконец доставите это ваше досье на певицу? Ждем со дня на день. Скорее бы уже хотелось понять, кого из этих двоих стоит допрашивать с особым пристрастием. Это дело нужно раскрыть как можно быстрее. Если по мне, то я думаю, ни один из них не виноват. Но ведь полено с картечью мог подбросить только один из них. Госпожа Вернер сказала, что кроме учителя пения в их дом в тот день никто не приходил. Полегче, Антон Андреевич. Не налегайте на сладкое. А что, если полено положили туда раньше? Исключено. Преступник подгадал момент. Он знал, что Вернер после ужина отдыхает у себя в кабинете в кресле у камина с закрытой дверью. Если я правильно понимаю, то домашних господина Вернера мы не рассматриваем в качестве подозреваемых. Кого? Супругу? Детей? Да вы что, господин Штольман? С ума сошли? Ваше благородие, чрезвычайное происшествие в книжном магазине. Что случилось? Убийство. Пелагея. Что с ним? Похоже, ножом ударили. Пелагеюшка. Жива, слава богу. Пелагея. Ничего не трогайте. Труп не перемещайте. Что с ней? Очнись, очнись. Она загипнотизирована, Антон Андреевич. Слава богу. Пелагея. Сударыня, что здесь происходит? Убит городовой. Кто это сделал? Что со мной? Что? Антоша, Да, я здесь. Что? я ничего не помню. Меркулов. Вот орудие убийства. Убитый городовой Меркулов. Яков Платоныч, вы же представили его к Анне Викторовне. Она была здесь? Яков Платоныч, я ничего не помню. Не волнуйся. Дырявая моя голова. Она же передала вам утром записку. Не бойся ничего. Я рядом. Что там написано? Всех троих убил Крутин. Господи. Посмотрите, ее шляпка здесь, Анна была здесь. И перчатки. Миране Габриэла? Вы говорили с ней о Габриэле? Яков Платоныч, я ничего не помню. Андрей Золотницкий. Да что здесь происходит? Андрей Петрович, что вы делаете? Вы казались мне добрым и благородным человеком. Стало быть, вы ошибались. Вы убили человека. Что с вами? Его убил не я, а провидение. Вы больны. Мне так все говорили. Профессор Кащенко и другие доктора. На самом деле я был здоровее их всех. Мироздание со мной говорило, я слышал голос Творца. А сейчас вы его снова слышите? Да, наконец-то. Молчание длилось 7 лет. Давай, давай! 7 лет? 7? Это о вас она говорила. Вас просила спасти. Габриэла Мирани, вы были с ней знакомы. Я любил ее. Она меня предала. Когда отец разорился, он убил себя и мать. Я был в клинике, когда она подписала ангажемент. Избавилась от вашего ребенка. Молчите! Я потерял их обоих! Она раскаялась. Она убила себя.
Раскаяние здесь ни при чем. Настойка столяры обожгла ей связки. Она потеряла голос. Дороги мы перекрыли, из города они уехать не могли. Они где-то здесь. Я не верю, что вы убили этих троих. Нет, я не верю. Они умерли по моей воле. Нет, я не верю. Придется. Только я решаю, кому жить, а кому умереть. Мне достаточно лишь приказать. Господи, я так любил вас. Думал, что с вами все забуду. Но вы тоже меня обманули. Андрей Петрович, не делайте этого. Рано или поздно полиция все равно доберется до вас. Отпустите меня, и вы спасете свою жизнь. А зачем жить? Вам не кажется, что это предприятие не стоит затраченных на него усилий? Узнаете? Преступник был все время у нас на глазах. Я ничего не понимаю. А как же свидетели, которые в один голос утверждают, что в ту ночь Клюев был с ними и никуда не отлучался? Вы забываете о гипнозе, Антон Андреевич. Да. Я переверну весь город. Мы найдем этого негодяя. Спать сегодня не придется. Живо за мной! Постойте, в подвале смотрели? В подвале? В подвале смотрели? Да ключей не нашли, ваше благородие. Олухи царя небесного, ломайте дверь! Яков! Я здесь! Кажется, прибыли ваши друзья. Ну что ж, у меня для них сюрприз. Нет! Нет! Сейчас я откручу этот вентиль, и через несколько минут он взлетит на воздух. Нет! Что это за шум? Это брала машина. Они там. Не делайте этого, пожалуйста. Не бойтесь, Анна, мы встретимся с вами в лучшем мире. Пожалуйста. Он собирается взорвать дом. Дух Габриэла Мирани, явись мне. Дух Габриэла Мирани, явись мне. Пожалуйста, спаси нас. Пожалуйста. Другого выхода нет, ломайте. Ломайте. Стой! Слушайте. Ломайте. Ломай, ломай! Мне больно. Развяжи. Габи, да, милая, сейчас, прости. Так соскучилась. Прости, прости, любимый. Прости. Мне так жаль. Я отомстил за тебя. Это я во всем виноват. Это вы нашли у вас в доме? Да, это писал я. И рассылали своим жертвам.
рубиновая крошка была изготовлена из этого камня? Я перенес его из медальона в кольцо, немного изменив форму. Значит, вы не будете отрицать своей вины в смерти господина Вернера, Коростылева и Ртищева? Я лишь отдавал приказы. Мы знаем, что у вас есть сообщник. Кто он? Каким образом он подбросил полено с картечью в дом господина Вернера? Откуда мне знать? А вам столько раз удавалось провести нас. Не одна фальшивая личность, а несколько. Теперь вы за все ответите. За вами уже едут из Петербурга. Ваше благородие, госпожа Никеева. Ну, разумеется, пригласи. Прошу. А вы готовы к опознанию? Да. Это он. Как ты мог? Пелагея, Как ты? Пелагея, Это ты! Пелагея, Это ты! Остановись, он не уйдет от наказания. Сударыня, вас так испугала моя маленькая змейка. Какая глупость сущая. Невероятец. Простите меня. Господа, минуту внимания. Мне только что сообщили, скончался государь-император. Как? Да-да, в Ливадии. Что с ним? Он мертв. Пелагея, хорошая моя. Барышня, да что же это такое опять?